Всем привет, в прошлой серии в Стоунхолд мы прошли миссию против крысы, а сейчас начинаем главу с змеей. Мы почти успели спасти жемчужину и хотели скорее догнать ее похитителя. Невзирая на тучи, мы сразу же отплыли, взяв курс на вражеский берег. Но через несколько часов погода совсем испортилась. И мы оказались в бушующем море. Нам оставалось лишь направить корабль к близлежащему змеиному острову и молиться. Мы врезались в его скалы. Корабль тут же затонул. Мы оказались на вражеской земле без корабля и почти без отряда. Перспективы были так себе. Душа нам грел только приказ который капитан получил от сэра Лонгарма перед отплытием. На острове еще оставались очаги сопротивления, и мы должны были по возможности помочь этим людям в их борьбе. Но вышло так, что это нам теперь нужна была их помощь. Но для начала надо было не попасться на глаза дозорным и уйти с берега. Нас заметили дозорные на скалах. Нужно скорее взять форт на вершине утеса, прежде чем его командир отправит всадников сообщить шерифу острова о нашем пою... Ничего не зрозумев? На утесах вражеские лазутчики, Сир. Приказывайте, сэр. <плес> Значит, то розповідь была про те, щоб все зробити, щоб нас не помітили. І відразу, ну ви бачили, яка сцена, що нас помітили. Уже идем! Получи меч, милорука. Дайте їм, парні! Які будуть указання? Идем ваших да? приказов. Мы идем. Лучники готовы. Мы уже в пути. Они даже не поймут, что это. Мой было. лук к вашему услугам. Uh -huh. не будут указания. <служие тяжело> <стужие> <соро> а можно к трышке Скажите, смей... Розу, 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 мяч. Это слишком просто. Вам понадобилось. Это воды не... удар завершился. На утесах вражеские лазутчики, сир. Ты плячий корм! Сделаем ваших приказов. Уже идем. Приветствуем вас, сэр. Вперед. Треба за швидше авиа. це робити, поки Просто, там рыцари десь да. далеко. Вперед. атаку. Мы идем. Лучники готовы. Мой лук.

Для вас ваші прикази. Дозорна башня наша. Бабіда! А, і все? Ну, що <свят> поробиш? Так, ну давайте по-чесному. Я записую по місії деякі відео по 15-20 хвилин, деякі відео по годині. Давайте по-чесному будемо продовжити по місії. Я розумію, що відео коротке, але що поробиш? <с? <с?> Наступна місія буде більш цікава. Вам дякую за перегляд. Не ображайтесь. Я... Цей. розумію, що деякі люди можуть бути незадоволені. Подивіться відео, колидуть години. А вам. Повторю, всего найкращого, удачи, и, звісно не забывайте, пожалуйста, в подобахе до горы. До наступных встреч. На острове было две группы наших союзников. Небольшой отряд здесь, на западе, и более крупный на востоке, у главного города и порта. Мы направились к первой группе, укрывшейся в долине неподалеку. Незаметно для людей змеи мы спустились с холмов к деревне наших союзников. Не зная, что там найдем,